Эпицентром Дня независимости в городе на Брезине стала Бобруйск-арена. Выездная торговля и концерт народных коллективов. Люди отдыхают и веселятся, на сцене танцевальные номера, патриотические песни. За феерией следят несколько сотен зрителей. Под открытым небом очереди разбирают шашлык, сладкую вату и квас. Музыкальную программу назвали «Беларусь – моя гордость и слава». День независимости отмечают в едином порыве. Прямо сейчас выступает коллектив «Росы», подпевает весь город. Многолетняя традиция отмечать День независимости всем вместе не смог помешать даже дождь. Со всеми смотрим, наблюдаем, как отдыхает весь народ. Замечательная программа. Очень приятно посмотреть на деток, которые танцуют, веселятся, поднимается настроение. Уровень организации, как всегда, отличная музыка, отличные коллективы, торговые ряды, все замечательно. Состоялся праздник, душа наполнена энергией, задором. Настроение прекрасное. Мы вот с внуком, внук с Гомеля приехал. Финальный аккорд 3 июля – главная песня страны. Ровно в 23:00 стартовала акция «Споем гимн вместе». Яркой точкой стали мирные залпы салюта. Несколько минут, и небо над городом окрасилось в разные цвета. Мария Бушкевич, Максим Галионко, Дмитрий Шевцов. Итоги недели.